Поговорим про скрип тормозов. Что это такое и почему он возникает? Разберем сейчас самые популярные варианты. Вообще, тормозная система — это очень сложный механизм с очень большим количеством деталей. И скрип, в свою очередь, это вибрации, которые эти детали могут производить. Любая вибрация — это скрип, который еще усиливается за счет всех элементов тормозной системы. Даже колесная арка, сам суппорт, диск могут давать усиление этого шума. Первая причина, самая банальная, это естественный износ колодки. Когда фрикционный материал уже полностью стерт, металл трется об диск, вызывая очень сильные вибрации и давая вот этот потрясающий скрип, который слышно на всю округу. Ну, в этой ситуации сделать, я думаю, всем понятно, что, конечно же, надо взять изношенные старые колодки, выбросить их и поставить новые. Второй вариант – это отсутствие противоскрипных пластин. Тоже очень распространенная проблема, когда ставят колодки, старые противоскрипные пластины не ставят, их выбрасывают, а, например, в новых колодках их нет в комплекте, к сожалению. То, что мы получаем, у нас поршень, который идет в суппорте, давит на колодку, на ее тыльную сторону и начинает по ней вибрировать. Отсюда появляется очень сильный скрип. Поэтому важный момент – всегда используйте противоскрипные пластины. Противоскрипная пластина гасит вибрации, которые возникают между элементами суппорта и колодки. И также еще отводят излишнее тепло, ведь тормозная система сильно нагревается, мы это знаем. Следующая причина – это непритертая новая колодка к диску. Если мы ставим новые колодки, то она имеет определенную структуру и определенное запекание, твердость, которую заложил завод-изготовитель. Если мы сразу ставим на автомобиль, начинаем резко ускоряться, быстро тормозить продолжительно, то колодка начинает перегреваться и у нее образуются очаги с разной твердостью на самой поверхности. И вот эти маленькие очаги, которые имеют определенную другую твердость, чем вся колодка, они выступают в роли иглы. Она царапает диск, создается очень сильный скрип, тем самым и диск, и колодка тоже очень быстро приходят в негодность. Полезный совет. Чтобы грамотно притереть новую колодку к диску, нужно поставить их на автомобиль. И первое время ездить очень аккуратно, не тормозить очень долго, продолжительно. Как минимум 200 километров проехать в спокойном, обычном режиме. Еще одна причина – это изношенные тормозные диски. Тормозной диск тоже имеет свою определенную толщину, которая была заложена конструкторами. Со временем эта толщина истончается, появляются бороздки, бортики на этом диске, тем самым цепляет за колодку и появляется очень сильный неприятный скрип. Что же делать в этом случае? Конечно же, в этом случае лучше всего диск заменить. Но так как у диска есть определенная толщина и есть определенный допуск, который допускает использование диска, его естественный износ. В этом случае, если у вас толщина диска позволяет, можно на специальном станке проточить его, сделать поверхность ровной и использовать дальше. Но все-таки лучше диск заменить. Совет тем, кто ставит новые колодки на старые диски. Нужно взять наждачную бумагу и очистить старый диск очень-очень хорошо наждачной бумагой. Это уберет остатки старого фрикционного материала, немного выровняет поверхность, и тогда колодки новые к диску быстрее притрутся. Если же вы меняете старые диски на новые, то обязательно удалите смазку, которую наносят на заводе. Она очень скользкая и покрывает всю поверхность диска. Нужно удалить эту смазку специальными средствами для очистки тормозной системы. Тогда диск станет полностью обезжирен. В этом случае диск быстрее притрется к колодке. Еще одной причиной возникновения скрипа может крыться в суппорте. Потому что в суппорте есть подвижные детали, это сами поршеньки, которые давят на колодку, это направляющие и резиновые пыльники. Со временем резинки изнашиваются и подвижные детали ржавеют и окисляются. И это все может также давать скрип. Поэтому вовремя обслуживайте суппорт, существуют специальные ремкомплекты, чтобы можно было суппорт разобрать, поменять все эти направляющие, почистить поршни и поставить новые свежие резинки. Обратите внимание на то, как вы тормозите. Вообще, как по правилам нужно тормозить. Если вам необходимо замедлиться, вы это должны знать заранее, нажимать на педаль тормоза не дольше 3 секунд и отпускать ее. Если необходимо, повторить торможение. За это время, когда колодка отходит от тормозного диска, механизмы успевают остыть и не перегреваться. Это важно. Ну вот, мы рассмотрели основные причины скрипа. Следите за своей тормозной системой, чтобы она вам служила долго. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии, какие темы вы еще хотите, чтобы мы рассмотрели, затронули, снимем обязательно. Всем пока!